Что изображено на логотипах авто? Субару произошло от японского названия «сосредоточение звезд в тельце», так называемой Плеяды, шесть звезд которой символизируют объединение шести компаний в материнскую Субару. Трехлучевая звезда Mercedes-Benz символизирует то, что двигатели этой компании используют на земле, на воде и в воздухе. Сама же звезда появилась задолго до того, как стала логотипом этой компании. Такой звездой Готлиб Даймлер в письме к своей жене отметил местоположение их будущего дома в городке Дойц. Логотипом эта звезда стала лишь в 1910 году, уже после смерти самого Готлиба Даймлера, сыновья адаптировали этот знак под логотип. На эмблеме Mazda зашифрована буква «М». Все просто, как пробка. Кстати, пробку они производили для нужд Первой мировой войны. Есть несколько версий того, что же изображено на логотипе Toyota. Одна из них – это челнок, через который продета нитка. Вторая – это три овала, которые символизируют клиента, компанию и их взаимодействие. Также в логотипе Toyota можно исхитриться и увидеть все буквы слово «Тойота». И «Тойота» изначально была «Тойода». «Инфинити» — это дорога, уходящая в бесконечность, символизирует стремление компании к инновационным технологиям. Четыре кольца «Ауди» символизируют объединение четырех заводов. На логотипе «Шкоды» изображена стрела и головной убор коренных американцев. В значке «Хёнде» скрывается хозяин компании, пожимающий руку клиенту. Лев на эмблеме «Peugeot» происходит из геральдического знака. Логотип был создан ювелиром Джастином Блейзером на основе флага провинции, где впервые был выпущен автомобиль. Кстати, завод, открытый в 1812 году, выпускал сначала стальную продукцию, потом велосипеды, и лишь спустя 70 лет с производства выехал первый автомобиль. Изначально логотип Рено состоял из трех букв, инициалов братьев Рено – Марсель, Луиз и Фердинанд. Со временем появился логотип в виде алмаза, привычного нам ромба, для линейки роскошных спортивных моделей. А уже в 1925 году все модели марки Рено приобрели этот логотип. Volvo – это алхимический знак железа, символизирует прочность металла, используемого для производства автомобилей. Также эмблема напоминает щит и меч, что может символизировать бога войны Марса.